Друзі, всім доброго дня! Мене звати Євгеній Семенчук, і ви на каналі Біл ЄЛайф. Сьогодні я буду спілкуватися із представником компанії Валволас Арко Михайлом Шульгою. Михайло, доброго дня! Да, здравствуйте, друзі. Рад всіх привітати на каналі Євгенія. Всім доброго дня, Buenos з'яс. Ну і далі поговоримо про компанію Валволас Арко. Нагадаю, що цій компанії. А в цьому році виповнюється 50 років з дня заснування, і насправді це така велика значна дата. То тобто не багато компаній є, які досягли цієї позначки. І моє таке перше запитання: як взагалі валула Сарко планує святкувати цю дату? Може, якісь там міроприємства чи події будуть організовувати для своїх клієнтів? Так, да, дійсно, в цьому году нам сповняється 50 років. компания была основана в 1973 году. Изначально это был такой небольшой цех по производству комплектующих для воды, для газа. Даже, наверное, прежде всего был газ. Чуть позже расскажу. И вот наш основатель, Хосе Мария Феррер, наш директор, основал компанию Арко. И со временем оказалось, что в Испании очень мало производителей вот таких комплектующих, которые требовались к тому времени. Логистика была очень слабая, чтобы привозить это с других стран. И появилась необходимость, и он основал эту компанию, которая начала производить комплектующие, которые в будущем начали использоваться в газовой сфере, в сфере воды, потребления и так далее. Сейчас нам уже 50 лет, у нас уже 400 человек работает в компании. У нас уже годовые продажи дошли до 100 миллионов евро. Производственные мощности 40 миллионов вентилей в год. И у нас две производственные площади. Это основная Валенсия и Тунис. Это север Африки. Мы построили там завод в 2007 году используем этот завод, прежде всего, скорее всего, для каких-то сложных моделей, небольшого производства, если маленькая партия, или же продукция достаточно сложная, например, большие размеры от двух дюймов и выше и так далее. Но на этом заводе стоит наше же оборудование, и там работают наши инженеры-испанцы, поэтому контроль качества максимальный, и в этом очень есть в этом уверенность, скажем так. Да. То, что касается мероприятий, посвященных 50-летию завода, это, конечно же, была яркая выставка ESH во Франкфурте, в которой мы принимали участие. Постарались сделать наш стенд интересным, приятным. Встретили очень много друзей, потому что прошел очень большой период без выставок, и мы многих не видели. Рады были показать наши новинки. И для лучших клиентов, то есть самых таких, которые уже давно с нами, мы организовали своего рода фуршет. Это было мероприятие на реке Майна уже вечером с музыкой, с танцами. Было очень весело. И кроме того, хотим сейчас еще одно мероприятие провести. Это будет в городе Валенсия. Тоже будет, будет арендована большая территория будут проходить концерты, и мы опять зовем в гости наших друзей, то есть те компании, которые поверили в наш продукт, поверили в наш бренд. В общем, ожидается в июне месяце. Очень, очень ждем этого события. В общем, будет круто. А, чи правильно я понимаю, что этот заход в Валенсии будет таким первым, наибольшим заходом, офлайн заходом после завершения пандемии? Да, у нас был период э, такого сокращения участия на выставках, потому что в период пандемии все выставки были ограничены, основные, скажем так, да. И САЧ выставка, которая проходит раз-два года, получается один раз пропустили, и вот только спустя четыре года мы могли в ней участвовать и, и были несказанно рады этому, потому что очень много э, друзей, клиентов встретили на этой выставке. Ну и следующее запитання, я хотел бы задать непосредственно про ассортимент Volvo Lasarko. Расскажи, пожалуйста, про там, основные категории продукции и, возможно, какую основу ассортимента, за рахунок чего Volvo Lasarko на весь світ. То, что касается ассортимента, у нас есть четыре основных направления. Это вода, газ, отопление и системы так мы подразделяем, поэтому в нашем логотипе вы часто увидите четыре цвета, которые мы используем. Это так, наше брендирование, да, маркетинг. Естественно, основное направление это вода, направление, на котором у нас больше половины оборота мы делаем. Это, в это направление включены и приборные экраны, и шаровые экраны, да, которых у нас 5 серий. Это от PN25, PN30, PN40 и PN50. И еще есть серии PN50, Solar, например, для Солнечных систем, которые выдерживают высокую температуру. И э, также есть Тахо про антикал. Это серии с шаровым краном, покрытым, тефлоновым покрытием. Это еще одна серия. То есть мы, э, специалисты тоже в шаровых кранах. У нас есть модели на любой вкус и цвет, как говорится. Да, могут быть и, и подешевле, и подороже. Естественно, чем дороже, тем выше качество, тем больше сертификатов и та, тем больше. Качество использования сырья Элементов, да, которые используются При производстве кранов Также в водное направление включены Садовые краны Однозначно Также серия стоп, которые это Как правило фильтра, грубой очистки Обратные клапана И так далее, все что соприкасается с водой Следующее направление Это газовые краны У нас есть две серии газовых кранов Самая популярная это серия Мину. Полностью никелированные, хромированные, очень надежные краны, которые прослужат очень долго. И они именно сделаны по технологии для производства газовых кранов, что очень важно. Еще следующее направление это отопление. Это радиаторные краны для, для домашнего использования, скажем так. Да? Например, верхний кран, ручная регулировка, нижний кран обратка, набор экранов, когда идет. В составе еще термоголовка. То есть это краны для широкого потребления. Также в эту линейку еще были включены краны для полотенцесушителей. Они сейчас есть у нас в хроме, в черном цвете, в белом цвете и так далее. То есть вот это направление, все отопление. Также добавились в эту серию еще вот такие вот краны. Это наборы, скажем так, они могут быть поштучно, так и в наборах это краны для газовых котлов подключения сейчас они все более и более востребованы то есть при установке газового котла требуются специальные краны как раз таки они должны быть все желательно одной серии в одном в одном стиле и поэтому мы запустили эту линейку и четвертое направление которым я еще не сказал это системы системы подразумевают под собой это трубы металлопластиковые І фітінги к ним ми використовуємо два типи фітінгав: Це прес-фітінг і пацкрутку в твоїй історії було зазначено, що на початку своєї активної роботи Велулас Сарко в основному конкурувала з італійськими виробниками запірної арматури. Моє таке запитання: як на даний момент Арко конкурує із компаніями, які виробляють продукцію в Italy? Да, Италия является очень сильным, в принципе, конкурентом для нас. Тем более, исторически так сложилось, что в Италии есть зоны целые индустриальные, в которых агломерировались производители разные. И, допустим, один завод какой-то производит цех, производит одни комплектующие, другой производит другие, третий, третий, потом четвертый завод все это собирает вместе, ставит свой логотип и так далее. То есть, у них исторически было так сложено, что они как бы развивались в своей среде и развивались достаточно быстро за счет этого. У нас же в Испании было чуть сложнее, иначе, но мы из этого получили очень хороший урок и научились своему как бы ноу-хау, да. То есть, так как не было поставщиков рядом, близко, мы начали этот процесс с самого начала и до конца. То есть, все комплектующие, которые вы видите в кране арку, произведены именно на одном заводе. Кроме того, у нас же здесь на заводе происходит механическая обработка, у нас производит, происходит гальваника, покраска, да? У нас происходит монтаж автоматический, полуавтоматический, упаковка. И на всех стадиях этого процесса проходит контроль качества, что очень важно. Это называется интегрированный процесс производства. В то время как у, не у всех итальянцев это есть. Ну, конечно же, да, у нас есть конкуренция, у нас есть э, в определенной сфере, в определенных позициях свои конкуренты. Там, например, в отоплении это могут быть Джакамини, Икма. В шаровых кранах это может быть ИВР, это может быть ФИФ, это может быть тот же Джакамини опять. То есть, ну, еще много марок есть у них на самом деле. Приборная крана, кстати, меньше всего конкурентов почему-то, потому что, наверное, это наш топовый продукт, и, и в нем мы достаточно успешны. Да. На вашем сайте я пачу такую информацию, что ваш директор, то есть директор компании «Болгола Сарко» принимает участие в разработке новых продуктов. Це насправді дуже цікавий такий факт і момент, і хотів би запитати, от наскільки часто таке відбувається, що президент компанії приймає участь в розробці нових продуктів, а наскільки то глибоко він занурюється, і можливо якийсь приклад продукту, який саме він там створив за рахунок свого там досвіду і занурення в цей процес? Да, в, в очі многих позиціях, скажем так, наш директор завода. основатель, скажем так, да, потому что сейчас есть генеральный директор, это чуть другой человек, который является управленцем, который управляет сферами и подразделениями завода. И точнее будет сказать наш основатель Хусе Мария Феррер, он все равно принимает участие, этому человеку 80 лет, очень активный, живой такой мужчина, и он с 8 утра до 8 вечера находится на заводе. Он знает в случае чего, если как помочь отремонтировать оборудование. Он технически очень подкован, он инженер как бы по своей сути. И часто ему приходят эти идеи, он рассказывает о них нам, и мы пытаемся в роликах их тоже выложить. Ему приходит прям во сне, может быть, какая-то идея, или в путешествии, в дороге и так далее. И он берет ручку, карандаш и начинает рисовать тот или иной кран. Один из таких последних примеров ярких, это вот серия, например, Twin. Этот кран, он говорит, был придуман в Брюсселе. Когда он посещал одного из партнеров, клиентов. И клиент говорит: слушайте, вот у меня дома двойной мувальник стоит для меня и для жены. И снизу, получается, должно быть два подключения к каждому мувальнику: два горячих и два холодных. Если подключать краны, четыре крана это очень неудобно. Может, есть какое-то какое решение для этого? И Хусе Мария, вот наш, как бы, он придумал этот кран как раз для этого подключения. И подтолкнула его на это музей, музей Атома, который есть, наверняка многие видели на картинках, он как раз в виде Атома, он стоит в Брюсселе. И вот это как бы послужило идеей к созданию этого крана. Один из примеров, да, также есть серии Тахо Про, есть серия приборных кранов, которые тоже были идеи, которые к нему приходят, и потом наш инженерный отдел помогает их как бы реализовать, привести В реальність перевірштолі їх привертіть що-то существующе, насправді ну, хочу сказати, що ну такий приклад, коли директор компанії відбувається в прямому процесі у розробки нових продуктів. Це достатньо такий унікальний випадок. Я ну, насправді не знаю якихось інших таких варіантів, інших компаній, де відбував ну, відбувалося таке ж саме такий же самий приклад. Да, то крім самого нашого основателя, якби как бы, Хосе Мария, У него еще есть три дочери, они тоже принимают участие в жизни завода, то есть одна из дочерей возглавляет юридический отдел, другая ведет маркетинговый отдел, третья помогает с отделом продаж и так далее, то есть все принимают какое-то участие и это придает своего рода как дополнительного вдохновения, что ли. Это не означает, что только вот семья решает направление да, развития завода. Нет, у нас есть как бы еще дополнительно люди, которые топ-менеджмент, SEO компании, которые специально приходят из другой сферы. Вот у нас сейчас генеральный директор буквально пришел новый три года назад. Он абсолютно с другой сферы, но тем не менее у него есть видение, концепция развития компании современная. Это молодой человек. То есть и таким образом мы получаем какую-то свежую кровь, мы получаем свежие мысли и идем в ногу со временем. Вот что важно. Наступне запитання таке більш стосується, мабуть, питання майбутнього. От зараз те, що я бачу останні роки, тизувалася тенденція до виробництва елементів систем опалення водопостачання, які раніше були виключно латунними і заміняються на полімерні, на пластикові, наприклад, там колектори, повітровідвідники, ну і щось подібні елементи. Ви в Арко бачите. тенденцию и чи загроза, загрозу, что там ваши элементы, которые вы робите с латуни, там, например, кулевые краны с часом будут заменены на полимерные аналоги? Да, мы тоже стараемся идти в ногу со временем. Как говорится, от будущего не уйдешь, с ним можно только дружить. И мы тоже стараемся применять эти технологии. Это однозначно будет все больше и больше у нас в обиходе. Одни из таких примеров ярких, например, это серия Vita, которую мы используем. Мы используем ее во многих кранах. Это специальный полимер, который мы предлагаем, который реально продлевает срок жизни крана любого. У нас моделей таких очень много, то есть у нас очень много этих позиций. Идея такая, что он не прикипает, да, то есть вращается, ему тяжелая вода с накипью, как бы она не страшна. Дольше срок крана, да, мы на эту серию даем 15 лет гарантии. Также уже полимеры используются везде. Садовый кран однозначно, да? Если раньше была латунь, то сейчас приходит на замену уже вот новые позиции. Т, например, новая серия. Мы используем HDPE, высокоплотный полиэтилен долговечный, невыгорающий, стойкий материал. А, а чем же такой сценарий, что руки через 10-15 полимерные кулевые краны полностью заменят латунные кулевые краны? Абсолютно реальный сценарий. То есть сейчас, например, даже полипропиленовые шаровые краны производятся, используются прежде всего как бы в обычных условиях. в Огород, например. да, То есть та среда, в которой нет высокого давления, там, где нет высоких температур. И следующий шаг ⁇ это, конечно же, применение в пищевой промышленности, это в бытовом пользовании. Естественно, это все зависит от сертификации, то есть органы сертификации, от нормативов, которые устанавливаются и нормативов, которые допускаются те или другие материалы. Как только появятся в нормативах новые материалы, новые полимеры, которые будут менее токсичны и так далее, мы сразу же их начинаем использовать в своем производстве. Более того, у нас уже есть разработки, есть прототипы продукции, которые можно было бы запустить уже на рынок, мы ее протестировали. Но мы ждем нормативов, и мы ждем, пока комиссии соответствующие примут разрешение на, на использование этого сырья, этих материалов. Таким образом, мы сможем пойти в продажи. Ну Италия, так и далее цікавое питание, чему ваши клиенты працуют с Арко? Да, очень хороший вопрос, Евгений. То есть, как доверять той или иной продукции, всегда это очень важно. На первом месте я бы, наверное, поставил наш опыт, прежде всего, да, это все-таки большое количество лет, и это знание ноу-хау. Как я сказал раньше, мы независимы от других поставщиков, мы полностью интегрированный завод, который сам может производить продукцию и производит. Второй момент очень важный, это гарантию, которую мы предоставляем. Да, гарантия у нас на основную продукцию 10 лет и на серию Vitac 15 лет. Это цифры, взятые не с потолка, это цифры, основанные на лабораторном анализе лаборатории нашей внутренней, так и внешних лабораториях, которые мы, кстати, используем. И из этого происходит четвертый момент – сертификация. Да, сама сертификация и количество, и типы сертификатов подтверждают уровень качества, который использует завод. И этот уровень качества достигается за счет сырья. Это, можно сказать, уже четвертый аспект или пятый. Но, тем не менее, самый важный тоже это качество сырья, которое используется. Да, то есть латунь обязательно должна быть европейская, которая проверена однозначно. Э, сталь, э, прокладки, седельные кольца. То есть все элементы, которые используются в производстве кранов, они должны быть гарантированы и поставщик должен за них отвечать. Поэтому, если используешь дорогой материал, у тебя продукт получается тоже не дешевый, дорогой, но зато он с гарантией. И вот за это как бы мы голосуем, мы делаем ставку на, на уверенный, качественный продукт, чтобы человек, покупая его, ставил себе, не переживал, что у него произойдет какая-то проблема, течь, поломка и так далее. Ну, еще такой небольшой моментик. Мы находимся в Валенсии, мы никуда не прячемся. Это завод в 20 километрах от Валенсии. Уже много людей к нам приезжало. Мы всегда приглашаем новых партнеров и старых тоже еще раз посетить. Потому что оборудование обновляется, мы устанавливаем что-то новое. И мы у всех на виду. Мы как бы... Человек после посещения нашего завода, когда видит весь процесс производства, у него просто перестает быть каких-то сомнений. Насчет того, що ця продукція плохо, плохо сделана, да? зроблена. Ну, зі свого боку, я теж можу підтвердити якість і надійність продукції арко, так як вже досить давно я знайомий з асортиментом, з продукцією, користувався, тестував, робив огляди, тому можу підтвердити надійність продукції. Ну а в целом хотел поблагодарить это за интервью, за цікаву информацию на, на рахунок бренда, на рахунок новинок, на рахунок ассортимента. Было очень цікаво и хочу пожелать из своего боку только зростання вашей компании. Да, Евгений, вам тоже большое спасибо за интервью. Всем зрителям большой привет. Всем хороших продаж.